Присаживайтесь, пожалуйста. Мы будем слушать проповедь. Словом поделится брат Александр. Приветствую вас, братья и сестры. Вот уже и заканчивается еще один год. И в конце года, как мы обычно, как-то оцениваем прошедший год, оцениваем, что произошло, что было в прошедшем году. И сегодня я хочу также поделиться с вами такой темой о нашей оценке, каким образом мы можем оценить свою жизнь. И для этого мы с вами прочитаем в начале место Откровения Иоанна Богослова, 3 глава, 20 стих. «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Это место часто, может быть, приводят к неверующим людям, но если взять контекст, то это говорится послание церкви Лаодикийской. И если выше взять о том, что здесь говорится об этой церкви, которая была теплой, так сказать. Ты не холоден, не горяч, а так как ты тепл, я извергну тебя из уст моих. И дальше тут говорится о том, что нужно делать этой церкви, и предлагается там купить и мазь, и так далее. То есть что-то сделать, и в конце это уже говорится о том, что «се стою у двери и стучу», самое главное. «И если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». То есть Христос, Он говорит что я постоянно стучу к вам, я постоянно обращаюсь к вам лично, я хочу вам что-то сказать и донести какую-то истину. И кто это услышит, тот будет со мной в близком общении, будет со мной вечерять, будет со мной в близких отношениях, познает меня больше и больше. Потому что как общение, это как искренняя беседа, как друг с другом общаются. То есть это не просто какие-то я знаю об этом человеке что-либо, что он такой и такой понаслышке, а это уже близкие отношения. И именно этих близких отношений со Христом Бог желает с каждым из нас, эти близкие отношения. Каким образом Бог обращается к нам? И для этого я хочу еще одно место прочитать. Каким образом действовал Бог в жизни Иисуса Христа, как Он говорит об этом. Это тоже Иоанн написал, Евангелие от Иоанна, написано 5 глава, с 19 стиха. «На это Иисус сказал: истинно, истинно говорю вам, Сын ничего не может творить сам от себя, если не увидит Отца Творящего. Ибо что творит Он, то и Сын творит также». То есть, что говорит Иисус Христос о себе? Он говорит о том, что я ничего не делаю, если не увижу Отца Творящего. И когда я это вижу, я присоединяюсь к этому труду. То есть я делаю то же самое. Каким образом это в нашей жизни происходит? То есть Бог также нам показывает какие-то вещи, Он творит свои действия, свою работу, и тем самым призывая нас к этому труду. То есть мы можем посмотреть на прожитый год и посмотреть то, что в нашей жизни происходило. Например, если многие из нас испытывали какие-то скорби, теряли близких,
либо какие-то вот, может быть, кто-то работал, кто-то вот меньше стал зарабатывать, либо еще какие-то вот проблемы случались с финансами, еще что-то. И Бог через нас через это проводил каким-то образом, и Он желает, чтобы мы, во-первых, Он нас чему-то через это научил, каждого из нас чему-то научил в этом году, и Он желает, чтобы мы теперь этим могли поделиться с другими. Но если я что-то испытал, и я вижу человека, который испытывает что-то подобное, то я могу к нему подойти и поддержать его в этом, потому что я это уже прошел. И теперь я могу помочь другому. Либо Бог нас, этот принцип также действует и в обычных делах, то есть когда мы вот, Бог как бы нас может чему-то готовить. Посмотрите на то, что вы проходили, какие у вас события были в жизни, чему Бог вас учил, и не обязательно духовным вещам, а обычным вещам, физическим, в повседневной жизни. Чему вы учились? Может быть, Бог вас готовит к чему-то другому, чтобы вы занялись какой-то другой работой, другим, может быть, каким-то направлением, также и в служении. Посмотрите и оцените свою жизнь. Каким образом Бог стучит? Он иногда показывает нам, что мы делали до этого, что Бог к чему нас готовил, и теперь, может быть, Он призывает вас это сделать. Начать какое-либо новое служение. У нас сейчас есть нужда в малых группах, и чтобы были люди, которые предоставили свое жилье для проведения малых групп. У нас может быть и разные другие служения, которые может быть, каким образом Бог еще нас призывает. Он нам показывает нужду в чем-то, в церкви, в служении, показывая нам то, что можно сделать, что можно изменить. Но почему Он нам это показывает? Чтобы мы присоединились к этому и, может быть, сами сделали это. Мы часто думаем таким образом, что почему вот этот что-то не делает, почему вот это не делается. Ну, может быть, прежде чем так говорить, почему то не делается или это не делается, может быть, это мне нужно сделать. Может, Бог меня призывает к тому, что я вижу, в чем есть нужда. Потому что именно так Бог к нам стучит. Он нам показывает нужду в чем-либо, в каком-то служении. Он нам показывает нужду в каком-то деле, что нужно сделать, в повседневных даже делах. Какие-то дела Он указывает нам, дает нам желание, дает побуждение что-либо сделать. И мы берем и делаем. Если мы не делаем, то я отказываюсь или нарушаю Его волю. Бог нас побуждает таким образом что-либо сделать, стучит к нам постоянно. Он стучит и обращается к нам, чтобы мы что-либо выполнили. И через, может быть, какие-то окружающие обстоятельства Он нас призывает к каким-то действиям. А мы не делаем этого. Также Господь каким образом часто действует, побуждает нас действиям еще каким образом, когда мы общаемся с людьми и видим заинтересованность человека в Писании, то надо, значит, ему объяснить в это Писание. Мы видим человека, который осознает свою греховность, значит, ему нужно предоставить выход во Христе. Мы видим человека, который задумывается о Боге, значит, ему нужно рассказать о Боге. И вы знаете, самое главное во всем этом, ведь Бог, Он желает, чтобы мы не просто узнали Его волю и сделали что-то. Он хочет нам открыться сам. Через то, что Он нам призывает делать, Он открывает самого себя. Потому что всякое дело, оно важно не просто что-то делать. Иногда, может быть,
мы понимаем, что нужно делать какое-то служение, мы понимаем, что Бог нас к этому готовил, но Бог может нам и не допустить сделать это по разным причинам. Может быть, мы еще не готовы, может быть, наше сердце еще не готово, или, скажем так, наше внутреннее состояние не надлежащим образом. Но с другой стороны, мы можем видеть в чем-то нужду, но отметать всякую, скажем так, мысль о том, что я могу это делать. Может быть, как минимум, если Бог побуждает нас, или мы видим в чем-то нужду, подойти к кому-то из братьев и сказать, вот я вижу в этом нужду, и я бы, может быть, хотел бы это делать, нести какое-либо служение. Это может быть разные дела. Важно каждому из нас оценить свою жизнь и увидеть это. Увидеть то, что я могу делать. Увидеть то, к чему Бог меня призывает, к чему Он меня готовит. Оценить то, что уже происходило в моей жизни. Бог желает, чтобы мы исполняли Его волю. И Он больше всего в этом заинтересован. Он нам откроет. Часто проблема не в том, чтобы узнать волю Божью, а в том, чтобы согласиться с ней. Бог всегда нам ясным образом доносит свою волю. Он донесет нам на том языке, которым мы лучше всего поймем. Либо через обстоятельства, либо через других людей, либо через свое слово, даруя нам откровение. Но что прежде всего Он хочет? Бог, Он прежде всего желает, чтобы мы приближались к Нему, чтобы мы преображались в Его образ, и чтобы другие люди, окружающие нас, уверовали во Христа. Бог преследует всегда две цели, что бы мы ни делали. Это наша личная святость, наше личное подобие Христу и спасение окружающих людей. И в этом свете Он все делает в нашей жизни. Эти две цели Он всегда преследует. Личное наше хождение пред Богом и спасение окружающих. И в свете этого все должно в нашей жизни происходить. Что бы мы ни делали, всегда держать это в уме, эти две цели. Наше личное хождение пред Богом и спасение окружающих. Пусть Господь благословит нас, чтобы мы действительно оценивали свою жизнь и прислушивались к тому, что Господь говорит. Аминь. Помолимся.
Великий Господь, я благодарен Тебе за то, что Ты действуешь в жизни каждого из нас, Господь. Я благодарю Тебя за то, что Ты ведешь, за то, что Ты учишь, наставляешь, за то, что Ты, Господь, действуешь и побуждаешь к действию, Господь. Помоги действительно оценивать свою жизнь и видеть то, что Ты нам говоришь, Господь. Следить за Твоими действиями, Господь, и присоединяться к Твоему труду. Благослови, Господь, действительно оценивать и быть внимательным к действиям Твоим. Не отвергать Твою волю, Господь, но служить Тебе, Господь, в том месте, где Ты призываешь. Великий вечный наш Бог. Аминь.